Hey guys, welcome to Metro 2033, the Redux version. I was thinking, because I was playing Rule of Rose right now, Rule of Rose is really story heavy and kind of slow, in a good way. So I wanted to play something more action heavy in the meantime. So I decided on this game. That's right. Ammo filters a short supply, deadlier combat. Enjoy the more forgiving combat and stealth experience of Metro. Perfect for players who like faster paced, more action oriented gameplay. More plentiful. Emphasis on resource management and intense combat. Well, it started on survival, so. Oh, and then I can also do this. Closely watch your ammo and filter supplies. Experience first, no. Hints are disabled. Let's just go with normal. Yeah, that's good. В тоннеле становилось все холоднее. Мы с Мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности. Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром, наедине с чудовищами, наедине с самой судьбой. Я был почти у цели. Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении? Что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда? Because we are in Moscow, I think. So I thought it would be fitting. Or at least that was what was recommended to me. Держись! Опа! Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артём. Тихо. Там что-то есть в соседней комнате. Открывай гермоворота, я прикрою. Окей. It's a rat. X. It's weird that it's a new note. It was orange, but the Y button is orange on the Xbox controller, so I was like, what? Nobody among the Order's fighters who ever lived at the exhibition. Why would they risk their lives to save us, total strangers to them? What for? Perhaps they, just as I do, believe that the Dark Ones are a threat not just to our god, forgotten backwater station, but for the Metro as a whole? That I don't know. But one thing I know for sure, I can't watch these people and not feel admiration. They couldn't care less what station we hailed from, which god and which politics we believed. The one thing they actually cared about was that we were human beings and we were in danger. When joining the Order, one vows to protect the Metro, the last refuge of human race, to the end. Some of them believe that they can prevail, a lot more think they were all doomed regardless. But they don't even think of laying down their arms and giving up the struggle. Such were Hunter's comrades, and it would be the highest honor for me to become one of them. Cool. Oh, I was supposed to do this? Открывай ворота, я прикрою. Ржавая дрянь. Вечно все ломается. Придется открывать вручную. I've been wanting to play this for quite a while. And as some friends said, like, it's pretty good, it's really fun, especially if you want something kind of action-based. Поши-буши по ящикам. Поши-буши. What is that? My hands are too cold. Ah, okay. Ah. Okay. Wait, what'd you do? Oh. Oh! Okay. I'm playing it with a controller, yeah. Wait, is this nothing? Okay. Oh, okay, so this opens the menu and then I can select stuff. Battery. Okay, I guess I'll... Oh, it's checking my watch. Why do I need to check my watch? 4:30. Okay, flashlight.
Ah, so on and off. Gas mask. On. Oh, you can see it. Nice. Off. Okay. Так-так. Похоже, никого нет дома. Так-так. Maybe I'll learn some Russian with this. Без него ты долго не протянешь. Мы почти на месте. Это концертный зал. Отсюда до башни два шага. Really have to pay attention. Заряжай оружие. I did. А вот и стражи. Пожаловали. Okay, they die pretty easily. Oh, I'm bloody. What are they? Ooh. Don't kill me. Don't kill me. So there's a silencer on this gun, or does it just sound weird? Давай-ка наляжем. Тянем, потянем. Тянем вместе. Готов? Тянем. Okay. Двинули. Let's put my hands down. Sorry, kitty. They're really cold. So is that icon saving or loading or? Наконец. Мельник на связи. Ульман, как слышите? Прием. Слышу вас отлично. Прием. Мы у башни. Повторяю, мы у башни. So thankful for my computer. Прием. Так точно, они на связи. Говорят, что приближаются к башне. Принято. Следующий сеанс связи, когда поднимемся на башню. Как слышите? How can I run? Остальные уже, наверное, на месте. Whoa! What? Dude! Scared me. Oh, there's a fireplace there. I can't move. Как добрались, товарищ полковник? Что здесь? Слышите? Какого чёрта? Is there something big coming? Круг, быстро! Oh god. I'm not ready. Is it like an auto-heal thing? I hope so. Oh god! There's so many! Oh, they're coming closer. Oh god! Hold A? Swap your filter and hold? What? I don't know what to do! Friendly fire is not on. No, reloading, no. Oh, he died! Oh no, we're gonna die! Oh, I'm empty. Oh god. What? I know nothing about Story Metro, by the way. It's based on a book. I haven't read the book either. I guess it was supposed to go to shit. Метро — это наш дом. Это все, что у нас осталось. Да, жизнь тут не сахар, но ты всегда знаешь, что на твоей станции каждый человек тебе как родной. Тебе есть ради чего и ради кого жить. 20. Но с тех пор, как появились эти мутанты, все изменилось. Мы стали другими. Нами правил страх. Пока не пришел он, Хантер, друг моего отчима. Он изменил все. И в особенности, мою жизнь. I like... My hands are so cold, I can barely move them.
The curse of winter. That was when everything was still nice. Who's that baby? Артём, проснулся наконец. К нам скоро придет Хантер. У него-то всегда самые свежие новости с других станций. Вставай, тебе тоже будет интересно послушать. Все пуще. Okay, so this is... cool. 8 days earlier. Let's go. Пойдем, Артём, пойдем. Hi. Свиньи, витамины. Я не через такое прошел. Саша, я этого не боюсь. Этой станции недолго осталось, если нападения черных не прекратятся. Мы должны что-то сделать. Что еще мы можем сделать? That little cap of his. Really detailed. Черные нас всех перебьют до единого и сожрут. Давай послушаем Ханта. Ханта. Прошлой ночью они снова напали на наш дозор. Госпиталь переполнен. О, sucks. It feels a bit like Terminator. Пойдем, Артём, пойдем. Лёша, Лёша, позовите. Что же, не знаю, выживет он или нет. Где ты, Лёша? Не хотел тебя рассказать, где ты, Лёша? Что с Алексеем, не знаете? А, извините, не узнал. Лёху кто-нибудь видел? Лёху Рыжего. Проходите, товарищ Сухой. Здорово, Артём. Oh, that looks interactable. But it isn't. Как раненые? Никаких улучшений. Этим утром еще двое скончались. Черные убивают не сразу. Но они словно разрывают нам мозг. Wait. Day after day, our patrols go out to the northern tunnels, and day after day, they return bearing casualties. Ooh. Run out of manpower to stop their attacks far enough. When they arrive at the station itself, we'll be done for. Hear people talking secretly at the stations, just us prolonging the agony. There's no hope for salvation. But Sukhoi, my stepfather, and the head of the station, still hopes for a miracle. He insists that an old friend of his, Hunter, can save us. Hunter's a member of the Spartan Order, a battle brotherhood sworn to protecting the Metro. Cool. There was nothing until the Dark Ones arrived. Добраться. Не выходит. Нет, нет, проваливайте, не трожь. Окей. Какого черта? Кто это может быть? Это Хантер. Все в порядке. Ханта. Давай, открывай. Это Ханта. Oh, hey. Nice. Добро пожаловать на ВДНХ, Хантер. What is it? Спасибо. А теперь за. Спасибо. Давно не виделись, Thanks. Хантер. Рад видеть тебя, Саш. Здравствуй, Артём. Ну, hey. Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится? Ну как, да все как обычно. Все говорят только о вашей станции и этих ваших мутантах. Артём, я тут прикупил древние открытки с видами Нью-Йорка. Держи. О, cool. Thanks, dude. Это he knows I collect them. Ты поверь мне. Oh, I want это it. Что-то новое. Что за дьявол? Что-то. Fuck. Oh, страшное. Черные, да? К черту детали. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять. Тревога! Кто-то проник в главную вентиляционную шахту. Это... Они идут сверху. Что, черт подери. Только этого не хватало. Черт, уже за стенкой нашей больницы. Кирилл, бери своих, закрывай туннель. Саныч, мы остаемся в этом зале. Согласен. Артём, бери оружие. Здесь. Where? Oh, God.
Они придут сюда. Больница рядом. Запах крови. Oh, the vents. Oh, God. I'm in a corner. Careful, dude. Where? Oh, God. Oh, God. No! Okay, gotcha. Do headshots count? Oh god, I don't have that many bullets. Okay, got him. Oh god! I need a shotgun or something! That was my last bullet, dude. Конечно, этот-то не пропадет. Oh no, now it's empty. Какие же это черные? Обычная туннельная нечисть. Даже когда ты не видишь черных вокруг, они все равно рядом. Ты о них думаешь, ты их боишься. Страх их оружие. Прочие туннельные гады бегут от них, как крысы. Черные не просто мутанты. Это Homo novus. Следующая ступень эволюции. Выживает сильнейший, знаешь? Can I put the gun away? Так вот это не про нас. Да что с тобой случилось? Ты как скотина, которую ведут на бойню. А я буду цепляться за жизнь до последнего. Понял? А когда отправлюсь в ад, прихвачу с собой этих твоих гомоновусов. Пойди, глянь! У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду. Даже душу Чёрный выпадешь. Чёрный напарик! Внешний блокпост уничтожен! Okay, let's go. Oh-ho-ho, this is cool! I like this. I'm so into it. Gotta read the book. Are you okay, dude? Get the gun. Дьяволу известно, что творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку. Слушай меня внимательно, Артём. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Я надеюсь на тебя, Артём. Не подведи. Окей. Okay. Если мы He's not coming back. Мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. Понял? Окей. Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто, но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил караван. Караванщик набирал охранников, и я завербовался. Паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье вооружейное и на платформу. Они уже заждались. Платформа. Я буду там и смотри, ничего не забудь. Okay, I see a file there. Вот стоц перевертоться, бабушка, здорово! Вот стоц перевертоться, кушает компот! Вот стоц перевертоться, я лично... Ха-ха, the book. It was in the title menu as well. It's the book the game's based on. I'll show you. Here. No, not that. Book. Task of defending our home station from the Dark Ones, enemies horrifying, mysterious, and unbeatable. Becoming the sole focus of all our efforts. Okay.
cringe to think that of the carnage that would ensue should Hunter have arrived a mere hour too late. Bye, room. I can't go here. Прекрасная музыка. Где ты вообще эту запись нашел? Пришлось заплатить хреновую тучу патронов за эту штуку. Точно не жалею, что купил ее. Как же меня достало все это, чего я терплю? Говорила мне мама держаться от тебя подальше. Говорила, что ты дебил, неудачник. А теперь давай нарисуем что-нибудь другое. Ну, например, давай нарисуем домик, в котором ты хочешь жить с папой и мамой. А? Домик большой? А когда вернется мама, мы ей покажем твой рисунок, и она обрадуется. It's like a doctor's appointment. Psych. Слушай, хорош уже рассказывать мне эти кошмары. У меня своих. В ближайшие 50 лет нам не грозит. To open or hide your journal? How is this my journal? Я был бы самым счастливым человеком на земле. Никого нет дома! А он нет. Слушай, невозможно. Кто там? Артём, ты что ли? Sorry, dude. Ты прав, парень, везде грязь. Петя, это ты! Окей. Ну посмотри-ка, кто тут такой чистюля? Это под ноги смотришь. Это еще что? Куда убирать кто будет? Вот я в тебя грязь. It's a tiny room, dude. Слушай, дай поспать, а? А то мне скоро на дежурство. Guess I'm going. Петя, ну я же просил тебя никуда не отходить. Знаешь, как я за тебя... Oh, lots of people here. Никогда, никогда больше не делай так. Хорошо, па. What dude was I looking for again? Господи, ну за что это нам? Ну скажи, что... Can I have guns? Автомата, считай, oh, hey! Нету солдата. What did I do? Замечательный выбор. Hide info, show info, install. Back. Oh, okay. Oh, hey. Scared shit out of me. You're cold. Okay. So, optics or barrel? Whoa. Increases accuracy, makes weapon bulkier and heavier. And this? Aiming the gun close to me and race easier. Okay. Install. Oh, so you give ammo in return. You pay with ammo. Okay. Подари себе пистолет! Заставь себя уважать! Okay. There you are. Ты чё, блин, туннель с пустыми руками собрался? Дуй в оружие, ну и прибарахлись как следует. Армори? Привет, Артём. What's the armory? Что у нас с этим новичком? Похоже, совсем зелёный ещё, да? Эй, Артём, тебе оружие нужно? Давай-ка посмотрим. Yeah. Автомат калибра 5.45. Сделано на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в 2 секунды. Поэтому называется ублюдком. So it's a bad gun. Okay. Well, I want to pick it up, but it's not doing anything. Стреляй короткими очередями и патронов не забудь набрать. Патрона. Okay. Универсальная зарядка для фонаря. Батареи заряжать. Ну и противогаз. Надевай везде, где высокая радиация. Или на поверхности, если тебя туда, ну, не дай бог, занесет. Окей. Армейские аптечки на всякий пожарный. Can I get that? Okay. Так, теперь все, окей. Хочешь опробовать свой арсенал? Прошу, мой тир. Ну и просто постарайся первое время особо... Isn't that a waste of bullets? Oh, I guess we have enough. Окей. Use the weapon inventory. Hold I. Okay. Okay, now he's reloading. Okay. What, isn't it just X? Okay, guess I got it. You want to give me some more ammo? No?
Guess I'm good then. Where was the dude again? Wait, what's that? Military grade bullets at exchange kiosks to purchase more ammo for your weapons. Okay. Don't really get that yet. So where did I see the dude again? Was it somewhere here? Here, maybe. Ты думаешь, мы доживем до того дня, когда снова сможем жить наверху? Я вот никогда Москву не видел, только старые фотографии. О, привет! Ну чё, как? Did he just say, that's private, don't go in there? You have the book too, eh? Слышал уже, наверное, что мы собираемся с Рижской заключить договор о союзе. Ну и в качестве жеста доброй воли этим караваном отправляем им пока что гуманитарную помощь. Okay. Они там бедно живут. All right. Вы должны приглядывать за like этим. Cargo ехать thing. Тут недалеко, и туннели вроде спокойные. Артём, послушай меня, сынок. Я вижу, ты все на Хантера засматриваешься. Тоже хотел бы сталкером стать, наверное. Но у сталкеров, у них ведь другая жизнь. Они от природы суровые. Жестокие даже. Yeah, he has ты a point. Не такой. Так что не играй там особо в героя, ладно? Проводишь караван до Рижской и возвращайся домой поскорее. Береги себя. Hunter arrived at the exhibition just on time. I like to think that was not just blind luck, that was fate at work. Since I've dreamt of visiting Polis, the great legendary center of the metro. Okay. My home station desperately heeds every fighter it can field. Do I have the right to abandon my adopted father, my friends in an hour of danger? Where is my place? Next to them on the barricades or at the far station where Hunter sent me? Where Hunter sends me? Yeah. Well, you gotta try, right? A little kid. What are they eating? Поросенка не хочешь приручить? Ну или там усыновить. Недорого. Еще один. Слышь, да дай мне хоть отдышаться-то. It's really atmospheric. The world is really well done so far. There's like so much stuff going on. Честь имею. Ну что, готов выдвигаться? Yeah. Готов? Тогда двинули. Do I have an outfit like those guys? Твое изобретение — главное орудие убийства на планете. По местам. Ты, Артём, садись сюда. Никто ничего не забыл? Все, затарился. Тогда пошли. Эй, ребята, вы на Рижскую едете? Типа того. Не подбросите? Не вопрос. На зайцем не поедешь. Придется поднапрячься чуток. Всегда готов. Тогда двинули. Ну все. Удачи всем, кто остается дома. А нам с вами, парни, удачи вдвойне. Ну, мужики, поехали. Пожелайте нам удачи. Ну как, готовы немного прошвырнуться? Круто, да, Артём? Наконец-то свобода. Хотя бы на время поездки. Думаю, будет здорово. Yeah, must be so like. Это еще круче. You must be so locked in, like you're locked in a cage when you're in the station, так like they are. Так я покинул родную станцию в первый раз с далекого детства. Мне было неловко, что я не сказал отчиму всей правды. Я не собирался возвращаться домой с Рижской, но я не мог подвести Хантера. Okay. Так откуда ты? It's really pretty, the game. Я тут челночу помаленьку, туда-сюда, покупаю товар. I wonder if that disc icon is давай, a save давай, point давай. Or checkpoint. Ближайший базар на следующей станции Зарижской. Там уже большое метро начинается. Я раньше частенько в поле съездил, но теперь туда так просто не попадешь. Нужно или везение, или паспорт гражданина Ганзы. А что так? Yeah, how come? Ганза ведь все метро соединяет своим кольцом. И станций у нее куча.
но чужаков там не любят. А если через Ганзу ты не можешь пройти, потому что гражданством не вышел, тогда тебе дорога лежит через красных фашистов или через простых бандитов. There's so much stuff going on. Совсем озверели. Если никого рядом нет, друг другу глотки режут. Что случилось, Петь? У Алексеевской застрял военный караван. Какое-то обрушение туннеля или что-то в этом роде. Mm. Так что вам придется ехать по служебному туннелю в обход Алексеевской. Вот дерьмо. Ненавижу этот тоннель. Ладно, Петр, открывай ворота. Не торчать же здесь пожизненно. А что у него такого в этом туннеле? Ну, это вроде как обычный тоннель с виду. Темноватый только. Я в прошлом месяце шел им. И не понравилось мне. Do your thing, dude. So we're going to the left instead of the right? No, we're going to the right instead of the left. Поосторожней там. Ничего, мы на трезине, вооружены. Все будет хорошо. Oh god. Okay. I think that's a good point. It was probably a checkpoint. Okay, I'll check if it has autosave. Probably does. Or else I'll start from the last checkpoint and we'll start from there next episode. So I'll see you guys tomorrow for more.